Не для того затевали эту войну, не для того Трамп лично ставил Зеленского еще в прошлый свой срок, чтобы взять ее почему-то прекратить. Тем не менее в глазах всего мира, в общем-то, мы, мы не будем выглядеть триумфаторами, скажем так. Зачем нам тогда эти переговоры? А на России абсолютно не то, что невыгодно, это просто действительно абсурд. Машины не пострадали, да? Оп, не пострадали, посмотрите. Привіт, друзі! Мене звати Лане Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої болі та страждань. І, звісно, ніякої побіди більше нет. Про все це розкажу вам. Звісно, по черзі. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І не забувайте коментувати, почути побачити. Днями стало відомо, що в Москві вже розпочалася. Підготовка до переможного концерту, так так, тобто вони тріумфально збираються на червоній площі всередині серпня вже святкувати перемогу над Україною і всім блоком НАТО. Звісно ж, вже навіть запрошуються зірки. Власне про це розповів італійський співак Альбано, якого якраз і запросили взяти участь. У цьому урочистому святкуванні, от тільки якщо копнути і послухати, що говорять російські пропагандисти, то здається, вони ані збираються з нічого святкувати, ані взагалі не збираються говорити про те, що все завершиться тріумфально і переможно. Калашніков той, взагалі, дайте йому хтось антидепресанти, бо він від кожного дня стає все сумнішим і сумнішим. Він усвідомлює, що війна так чи інакше, але йде до свого завершення, Щоправда, каже, що ніякого тріумфу, ніякої радості не буде. Навпаки, російська економіка в стогнації. Він пророкує репресії. Ну а в очах всього світу каже, що Росія так чи інакше буде країною, яка зазнала поразку. Ось ви готуєтесь до червоної площі, коли здається ні в кого святкового настрою немає. Пішла з заморозки, це очевидно. Потому что, ну, уже как-то признано даже Песковым предсекретарем первого лица, что идут переговоры по разным ведомственным линиям. То есть уже, видимо, позиции согласованы, войну будут морозить. И все вот нынешние схватки, все нынешние бои, это уже бои за мир, считать, или, вернее, за такое вот прекращение огня, а затем, видимо, перемирие. Ну, потом, видимо, на Украине будут выборы, будет новый президент, скорее всего, ну, потом подпишут так, навычка такой вечный мир, который в любой момент может быть нарушен. А у нас будет действительно такой вот период, туда считать на стали раны, товарищи считать, помните, как из Бородино бессмертного Лермонтова, вот, и будет очень нервозная атмосфера, вот, всяких, кто усомнится, что это победа, он может, быть, может подвергнуться быть репрессиями, так что призываю быть осторожными. Тем не менее, в глазах всего мира, в общем-то, мы, мы не будем выглядеть триумфаторами, скажем так вот, Наш авторитет уже сейчас сильно страдает вот, Вы посмотрите, что вот эта риторика, ядерная риторика Которая дошла до пика 21 ноября после удара Орешников И намек, что есть еще и Орешник Она с тех пор -то резко, как говорится, снизилась, упала И вся эта тема исчезла из общего информационного поля При том, что противник наносит сейчас удар, не стесняясь По місіпірабатичним заводам і об'єктом топлі комплексу, але я вам нагадую, що Калашніков не є частиною офіційної, тобто кремлівської пропаганди. Він просто затватник, свошник чи фанат, точніше СВО, але він не отримує наративи й методички із Кремля. Він все ліпить від себе від щирого серця, тоді як офіційна пропаганда каже. Переговори безполезні, міра не буде, пока цілі, СВО і вот це все по тексту. Тим паче, що вони переконують, що і Європа буде продовжувати накачувати Україну зброю. Тільки тут є одне, але Європа не накачує на зброєю. В неї, в принципі, у самої цієї зброї майже немає. Це озброєння знаходиться у Сполучених Штатах Америки, і саме від доброї волі Дональда Трампа залежить, чи передасть він щось Україні, і в мене є хороші новини для нас і дуже погані для наших сусідів. Дональд Трамп і його команда сказали, що таки будуть нас підтримувати. Які б гарантії вся ця публіка нам не дала, сам вірно вот. То есть от того, что это будет подписано, от того, что неважно президент с какой фамилией Украины, там, З, угу. За, там, или да, еще, да, да. будет клясться там на какой-нибудь там книге да. украинских князей тысячелетней давности, угу. и что дальше? Ну, через 10 лет они это все Ну выбросили. отлично, отсюда вывод. Отсюда вывод. Что если мы понимаем, что с ними договариваться невозможно, они все равно потом перевернут все это и сделают так, как они хотят, угу. зачем нам тогда эти переговоры? Значит Европейцы, британцы, которые, как вы говорите, гадят в, даль... в данной ситуации, собственно, действуют в наших интересах, я правильно понимаю? Или нет? Нет, они действуют, нет. конечно, не в наших интересах, а а, потому да? что их интересы нас максимально продолжать... Делать более слабыми за счет вот этих атак. Они будут накачивать остатками оружия Украину, обезумевшего Зеленского, который в том числе и публично там mm -hmm. выступает, хамит, там оскорбляет там, Такера Карлсона. Еще немного он и на Трампа сорвется, потому mm -hmm. что он видит, что ему ищут замену. Он понимает, что его прогибают на выборы. Мы упомянули, что там Маркарова взяла под козырек, что вот будем выборы организовывать. Вышел же Зеленский в интервью как раз этому Моргану Пирсу. Да? Он сказал, что ну каких выборов не может быть и речи. То есть ему сигналы идут из штатов, что чувак, извиняюсь, в этом году надо выборы проводить. И он выходит в эфир и туда, на ту аудиторию отвечает, не будет, хрен вам не выборы. Но это не может, мягко говоря, то, что там Трампа, окружение Трампа не может устроить. Потому что какой-то карлик, который сидит на грантах, так сказать, на содержании у штатов, что-то вякает там себе. Поэтому его будут менять. И для него, конечно, ставка на Европу, вооружившись за остатки, ну, остатки там оружия за ее счет, идти. И наносить нам удары в интересах вот этих обезумевших там Ляйен, там mm -hmm. Наполеона Макрона и других, так сказать, mm -hmm. деятелей, пытаясь нас ослабить максимально. До речі, за останню інформацією Кремль ще й затвердив такі наративи стосовно перемовини самого Трампа, заборонивши всім пропагандистам його відверто критикувати. Все, ані слова проти Трампа. Ну і при цьому треба обов'язково, звісно ж, безкінечно хвалити і вихваляти воєнного злочинця Путіна. Тож максимально, що від себе можуть сказати пропагандисти, це те, що Трампу не потрібна мирна угода. Що насправді він переслідує якісь свої цілі. А от росіянам обов'язково треба повернутися до. Радянського механізму ядерного стримування, тобто він знову пропонує холодну війну. Хоча сам Трамп збирається запропонувати як воєнному злочинцю Путіну, так і Сідіньпіню зустріч, аби навпаки скоротити ядерні потенціали своїх країн. Але на ну, що ми говоримо? Це ж упороті росіяни. Вони ж ніколи нічого не визнають, навіть свою поразку, коли вона буде в них підносиком. Конечно, обострять с Америкой ситуацию, нацеливать лучше было бы при Байдене, это понятно. И Путин говорил, что Трамп опаснее. А при Трампе это сложнее, но нам придется это сделать. Просто при Трампе это придется делать сложнее и еще понеся определенные потери в процессе конфликта. Я вот уверен, что никакого э, мирного договора э, э, вот не, он невозможен. Почему? Потому что Америке он не нужен. Не для того затевали эту войну, не для того Трамп лично ставил Зеленского. Еще в прошлый свой срок, чтобы взять ее почему-то прекратить. Вот зачем? Он достигает своих целей. Поэтому нам придется стать другими, придется решить проблему суверенитета и вернуться к советскому механизму ядерного сдерживания, целевого ядерного сдерживания. Угу. И без этого не получится закончить конфликт. Любые перемирия это просто. Минск-3, да, то есть форма продолжения конфликта. И Трамп же не, не так и говорит, будет войска НАТО на Украине и прочее. А почему эти войска НАТО, грубо говоря, откажутся от своих целей уничтожения России? Конечно, не откажутся. Поэтому нам нет другого варианта, вот которого я назвал то есть международное право, отказ отмены независимости Украины как незаконный, нацеливание как фактор переговоров с Америкой, и для всего этого трансформация российского правящего класса по восстановлению суверенитета для того, чтобы российская система работала в интересах России, а не в интересах американского однополярного мира. Я просто напомню нашим зрителям, кто не помнит, слова Путина, Мюнхенская речь. В мире, то есть и у России тоже, значит, да, мы же в мире, один центр власти, один центр принятия решений Вашингтона округ Колумбия. Вот это проблема для нас, которую придется внутри России реформами преодолевать. Ну і до речі, поки там в Кремлі думають сідати за стіл переговорів чи не сідати. Президент Зеленський легітимний чи нелегітимний? що просити, який список вимог писати кожного дня, продовжують гинути СВОшники. Знаю, знаю путіну і всі вертикалі влади абсолютно на це плювати. Ну а нам приємно знати, що потенціал воєнної машини Росії так чи інакше скорочується. Вони СВОшники жаліються, як після прильоту лишились без... Комазиків, і це при тому, що вони вже і так і на верблюдах, і на ішаках їздять, скоро точно будуть ходити хіба що пішки. А? Машини не пострадали, да? так? Посмотри. Ну, это ерунда. Ма yes. тордер.

Ми на макода маємо та горса. Знаєте, я би ще раз на секундочку повернулася на Червону площу І концерт, який готується до Дня сьогоднішньої перемоги до Альбану. От я собі так подумала: а чого Альбану? Альбану італієць. Італія це частина НАТО. Джорджа Мелоні прем'єр-міністр цієї країни. Вона нам допомагає безкінечно на нашому боці виступає. Це що? Вони хочуть, щоб співак з країни НАТО. Хоча якщо вони будуть думати, що вони перемогли НАТО, може він як раб приїде. Одним словом, а что іноземні? Ви ж там говорили про національний суверенітет, замістити все іноземне, то мав би і співати, ну от хоча б співак сіров. Не знаю, чи ви його пам'ятаєте, хто це такий, але він зараз випав для того, щоб знаєте, він співав про я люблю тебе, да сльоз, а тепер, щоб розсмішити нас да сльоз. Він розповідає про те, як на власні очі бачив, як похрещатику молоді ж ходить зі свастикою. Чуєте, а що? Назигует не. Ну, как тебе сказать, Боря, Украина, Украина, меня взрастила. А там могу на него... Украине, в Николаеве остались родственники, друзья. В Николаеве у меня масса осталось, друзей. И, конечно, мои родственники и племянники там, и э, мои дяди, два дяди, которые, так сказать, два врача. Я созваниваюсь с ними. И хочу сказать, что мы разговариваем на русском языке. Они разговаривают со мной нормально. У нас никакого антагонизма нет. Поэтому я хочу сказать следующее, что нормальные люди, которые поняли ситуацию, что произошло на Украине с присутствием, так сказать, вмешательства американцев, что Украина стала преображаться. И если своими глазами я видел, и вы все, конечно, видели, 19-й год, не помню, или 18-й, когда на День Победы по Крещатику, знаменитому Крещатику, по которому я бродил десятки-десятки раз это потрясающее место, вдруг шагает молодежь, пару тысяч человек со свастикой. И с портретами Степана Бендеры. Ну, какие комментарии, комментарии могут быть у меня, у советского человека, который учился в школе и знает, кто такой Степан Бендер? А почему вообще с вашей родиной это произошло? Как это получилось? Ведь вы этих людей знаете хорошо. Вы в одних дворах там играли, в футбол гоняли и так далее. Боренька, есть маленькая деталь. Ты не забывай, что эти люди родились в 90-х годах. Это молодежь, которым сейчас по 30 лет, по 35, это не мои ровесники. И, к сожалению, я говорю, с помощью американизированной формулы, которая, так сказать, заползла, как змея на Украину, для того, чтобы расшатать это общество, для того, чтобы в то же время навязать свое мнение, якобы они дают, так сказать, цивилизованный какой-то ход поддержки, так сказать, с претензией на то, что она войдет э -э, приблизиться к Европе, что это будет европейская чисто республика э -э, и так далее. Все это сыграло роль на то, что мы потеряли, так сказать, контроль над тем, э -э, что э -э, не обратили внимания на рождение, на зарождение вот этого националистического э, общества, которое начало формироваться из молодежи. Вы сказали, если бы Крым остался украинским, там постояли американцы. А почему вы тогда так уверены в этом об этом сказали? А что в этом неправильного? Вы понимаете, что такое Крым, что такое для меня Севастополь, который знает, что такое служба, знает, что такое корабли, понимает э, немножко политизируя ситуацию, что как можно пустить? Американцы в Крым, если бы он остался украинцем, а так как предательство Зеленского очевидно, то, что, так сказать, э, Америка бы э, засучила рукава, то, что она сейчас делает, и они бы влезли в Крым. И что бы это было? Это была бы американская база, которая нам совершенно не нужна. Она России абсолютно не то, что невыгодна, это просто действительно абсурд. Вы открыто говорили все, что, что думаете о, об Украине, о, о нынешней, о Байдене президенте. Вы называли его в открытых интервью маразматиком. Вы говорили о нашем президенте. Честно, что думаете, вот какой он сильный политик и как вы его уважаете. Вы не боитесь, что половина, если не вся ваша родня на Украине, после этого могли отвернуться от вас? Я говорил то, что говорил. Действительно. Да, что говорить о этом Байдене? Вы все же понимаете, что это человек, уже выживший из ума. И то, что он делает, не он делает, а делает его окружение. І у мене друзі, є, звісно ж, теж своє звернення до нашої прекрасної глядацької аудиторії, тільки не отаке, не, не те, яке в них. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Не забувайте коментувати, почути і побачити. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.